Здравствуйте, дорогие друзья! Как указывается в старинных лечебниках, людям, которые страдают кашлем, очень может помочь из народной медицины картофель, лук, репа, чеснок. И у меня собралось несколько таких действенных рецептов, с которыми я вам хочу с вами поделиться, просто их даже зачитать. Картошка. Над картофелем можно париться, над его очистками. Кстати, можно уже в течение какого-то времени, зимой, вот эти очистки от картофеля не выбрасывать. Они еще лучше, чем сам картофель. Картофель можно порезать кусочками, добавить этих очисток и проварить и париться над этим паром, добавив еще, например, питьевую соду, чтобы оно аж зашипело немножко, добавить, может, капельку йода и париться над таким паром. Это очень полезно. Париться желательно, и вообще все процедуры, которые связаны с компрессом и с парением, очень хорошо делать на ночь. При этом человека нужно больного хорошо укутать, и он должен хорошо пропотеть. При этом нужно обязательно одеть головной убор, какую-то, может быть, старенькую шерстяную шапочку. Конечно, это все делается не тогда, когда очень высокая температура, но даже температура до 38 градусов, эти все процедуры можно делать. Парить, ложить компресс. Компресс тоже кладут на грудную клетку до горла. Я показывала в некоторых своих видео, как делаются компрессы. Такой же компресс можно просто сделать с картошки. Картошка, очистки, хорошо проварить, отцедить жидкость, естественно, которая наварилась, и этим все хорошо растолочь толкушкой и положить на грудную клетку через несколько слоев полотенца там, или каких-то пеленок. И постепенно эти полотенца убирать, слои полотенца, и хорошо дать, чтобы оно прогрелось. Естественно, сверху хорошо утеплить. Кашель, сухой кашель, влажный кашель, он смягчается вот такими процедурами, такими компрессами. Если вы хотите, например, попробовать полечиться луком, то хорошо дышать луком под одеялом. Можно до 15 минут человек может укрыться с головой, почистить лук и дышать этим луком. Можно положить возле ребенка или взрослого натертый лук возле самой постели, возле его лица. Пусть он тоже вдыхает эти пары лука. Такой вот простой и известный рецепт, когда мы картошку варим в мундире, ее потом нужно отцедить и хорошо растолочь, добавить столовую ложку подсолнечного масла, желательно натурального, не рафинированного, капельки 2-3 йода, и это все опять же выложить на грудную клетку, хорошо укутать одеялом. Ну и держать до тех пор, естественно, пока этот компресс будет еще теплым. Делать эту процедуру желательно и всегда нужно на ночь. При кашле также пить можно березовый сок. Сейчас как раз весна, березовый сок наполовину с молоком, с небольшим добавлением муки или крахмала. Пить такой сок нужно теплым, очень помогает от кашля. Очень хорошо помогает при кашле и лук. Лук делают, сок лука делают напополам с медом и пьют его по столовой ложке. Взрослые 3, а то и 4 раза в день между едой. Детям дают по чайной ложке. Он очень хорошо смягчает сухой кашель. У меня на канале есть такой рецепт. Хорошо помогает от кашля сок черной редьки, где мы можем сделать такое углубление в черной редьке и туда добавлять
постепенно мед или сахар, и этот сок, который выделяется, тоже пить. Я просто напоминаю, есть такие видео у меня на канале и в других. Это очень простой как бы рецепт. Можно сделать такой рецепт с луком, залить столовую ложку изюма, промыть его и залить кипятком, настоять хорошо и добавить туда в стакан, добавить столовую ложку сока лука и пить такую жидкость. Тоже все желательно пить в теплом виде. Не совсем старинный рецепт, но он существует и он есть. Это банан вместе с водой. Растереть 2 банана хорошо через сито и отправить их в кипяченую, остывшую немного воду. И добавить, если надо, сахар, но я думаю, что можно и без сахара. И пить такую смесь, тоже хорошо смягчает кашель. Ну и вот сейчас просто даже зачитаю, чтобы ничего, так сказать, не упустить. При лечении кашля у детей целительница Ванга советовала сварить 1 картофелину, 1 головку репчатого лука и 1 яблоко в 1 литре воды. И варить до тех пор, пока не станет вдвое меньше. Такой отвар давать ребенку 3 раза в день по 1 чайной ложке. Это имеется. Очень полезные ягоды смородины. И есть такой вкусный тоже рецепт, где нужно взять 1 столовую ложку ягод черной смородины, залить 1 стаканом крутого кипятка, настоять 2 часа и процедить отвар. Пить по 1 стакану 4 раза в день до еды, обязательно на ночь. При кашле и хрипоте полезны сироп и сок из ягод смородины. Так что у кого есть, может быть, замороженные в морозилке ягоды, можно, я думаю, их использовать. Но скоро у нас будет и новый урожай. Рецепт, который я не пробовала сама, но думаю, что он тоже хороший. Растереть в порошок 1 чайную ложку семян мака и смешать с 50 мл теплого молока. Выпить в 1 прием. Настой снимает боли в груди, смягчает кашель. Детям можно давать маковое молоко в 2 приема. Ну, то есть не за одним разом. И желательно во второй половине дня. И чтобы приготовить такое немножко необычное лечебное пюре, я беру 600 грамм картошки, 50 грамм у меня лук и 15 грамм чеснок. И небольшой кусочек сливочного масла, желательно топленого. Это порция на 2 человек. Отварить картошку в небольшом количестве воды. Разминаю картофель вместе с отваром до консистенции сметаны. Добавляю сюда измельченный чеснок, лук и заправляю это все маслом. Все тщательно перемешиваю. Такое пюре готовят и едят несколько раз в день. Я помню, когда у нас были маленькие дети, у нас был такой врач детский, который к химическим лекарствам, то есть к аптечным лекарствам, жаропонижающим, там, антибиотикам, применяла их в нашем лечении очень редко. Она понимала, что мы можем применить те же компрессы, какие-то отвары от кашля, от горлышка. Мы смазывали, парили, растирали. И, естественно, этим самым уменьшали то количество лекарств, которые, может быть, даже применяли другие мамы для своих детей. Многое зависит от нас самих, многое как бы в наших руках. Поэтому выберите себе какие-то такие рецепты народной медицины. Вы знаете, что мы сейчас живем с вами не в простое время. И даже, возможно, не все смогут оказаться, если даже нужно будет, в лечебном учреждении, может быть, не всем нам будут оказывать даже помощь врачи. Поэтому лекарства, которые будут аптечные, плюс еще то, что мы
сами себе придумаем, надумаем, будем еще делать. Возможно, если надо, не дай бог будет, вот, оно каким-то образом все-таки будет нам в помощь. То есть дело утопающих, как говорят, вы сами понимаете. Поэтому я вам и зачитала вот несколько таких вот рецептов. Применяйте их, смотрите в интернете. Я вам всем и нам всем желаю, естественно, крепкого здоровья и пройти через этот путь, вот, который сейчас наступил на нашей планете, можно сказать. Вот, пройти легко и при здоровье.